Здравствуйте, друзья! С вами Вальтер. Вы слушаете подкаст «Сказки у камина». Сегодня воскресенье. Завтра у нас начинается новая рабочая неделя. Впереди целых 5 дней труда, забот, беготни, суеты, ранних подъемов, куча проблем. В общем, нормальная человеческая жизнь. Надеюсь, за выходные вы хорошенько отдохнули, покушали, поспали, посмотрели какое-нибудь кино, сделали важные дела по дому, может быть, встретились с семьей. А сейчас вы, наверное, решаете серьезнейший вопрос: что бы такого сожрать на ночь? Я ни в коем случае не осуждаю, в целом сам так делаю. Покушать могу в любое время дня и ночи, если мне хочется, особенно если это мне поднимет настроение. Так что, если вы вдруг приготовили себе что-нибудь перекусить, приготовили что-нибудь попить, самое время послушать сказку на ночь. Итак, друзья, сегодня мы отправляемся вновь в Норвегию. Волшебные сказки из Норвегии. Битва Ютулов. Высоко в горах все внизу кажется таким ничтожным. В торжественной тишине летит мысль, широко распахнув крылья. Свет вечернего солнца окрашивает багрянцем одну вершину за другой, будто великое божество степенно обходит свои владения и освещает их огромным фонарем. Испуганной птицей вздрагиваю я в тревожной тиши каменистой пустыни. Малейший шорох отдается здесь гулким эхом, как в пропасти. Спокойно и равнодушно взирают на мой сметенный трепет горы. Я ощущаю, как земной шар парит в мировом пространстве, как облака щекочут мне затылок. Все вокруг такое величественное, такое пустынное. Смотри, солнце садится. Кровь стынет в жилах, и в сердце рождается отчаянная молитва. Не отпущу тебя, пока не благословишь меня. Над головой собираются тучи, предвещая непогоду. Ледяной ветер проносится над Нагорьем, спрашивая на все лады: «Куда? Куда? Куда?» Что за чудовищный грохот прорезает тишину? Тучи наливаются чернотой, и вокруг слышится шелест миллионов дождевых капель, как будто кто-то вдруг разразился слезами от нестерпимой боли. Из темных туч сверкает молния, горы гудят. Нет, это не пастух гремит своей колотушкой. Из тумана раздается вопль, такой громкий, что камни осыпаются с гор. «Я хозяин Ютунхейма!» И очертания двух ютулов, схватившихся в яростной битве, видны над остроконечными вершинами. Дрожит гора, грохочет лавина. Смотри, кровь плещется, словно горное озеро, темное и глубокое. Во всю ширь открываются небесные шлюзы. Хлещет потоками дождь, грохочет гром, будто небесные тела сталкиваются друг с другом, раз за разом с треском сверкают молнии. Это Тор кидает свой молот в Ютунхейм. Прячьтесь, прячьтесь. Смотри, олени кидаются в рассыпную, только камни летят из-под копыт. Клип-клап, прячьтесь. Становится темно, как в могиле. В горе ворчат сердитые великаны. Огромный молот Тора загнал их туда, заставив спрятаться. Мягко и тихо падает дождь. Из расщелин и трещин по Нагорью далеко разносится звонкий голос, рассказывающий об ужасном происшествии. И в звенящей темноте сливаются голоса в монотонную песню, шелест желтой листвы, опадающей с древа жизни. И далеко-далеко, за горами, все еще слышится глухое ворчание. «Я хозяин в Ютунхейме, я хочу быть один, не смейте нарушать мой покой, покой смерти». Люблю норвежские сказки, читал их в разных переложениях, в разных переводах, в разный период времени читал. Они мрачные, но интересные. И, конечно же, думаю, многие из вас читали вариант переложения всяких норвежских сказок и легенд в российских авторов. Ну, там Мария Семенова что-то делала.
Откровенно говоря, ее можно читать, наверное, лет только в 14, когда ты еще ничего не знаешь, не понимаешь. Если сейчас открыть ее книги, ты начинаешь ломать себе лицо с первых же страниц. Ну, у автора явно непорядок с головой на все деньги. Я когда-то очень в детстве любил цикл Волкодава, а тут недавно я попробовал его почитать и чуть не сломал себе лицо буквально там за 5-7 страниц. Это действительно даже не детские книги, а очень плохо написанные книжки. Но, опять же, это мое частное мнение. Возможно, вам цикл Волкодава очень нравится. Образ-то действительно интересный. Вот. Но ничего. Когда-нибудь мы еще почитаем разные мифы, наверное, славянских народов. Их не очень много. Они все поздние. Насколько я так помню, то, что у меня есть в книжном варианте. Никогда особо не интересовался темой как раз славянской мифологии. Был у меня период времени, как у всех подростков, лет там в 15, когда я там читал про Сварога, Перуна и так далее. Но не сказать, чтобы я довольно сильно и глубоко задавался этим вопросом. Неважно. Что ж, друзья, сегодня коротенькая сказочка опять. Я выкроил буквально там 25-30 минут на то, чтобы подготовить этот подкаст, но, надеюсь, вас порадовал. Да, если у нас будут споры по вопросу того, как правильно ставить ударение в название сказки, я не смог разобраться. То есть Ютул вроде звучит легче, да? Но по идее, скорее всего, ударение на первую букву, то он Ютул. Не знаю. Если вы знаете, напишите в комментариях. Я не профессионал, читаю в удовольствие и, надеюсь, доставил этой сказочкой удовольствие и вам. Да, кстати, напишите проверочное слово Йотунхейм или Ютул, или Ютул. Не знаю, как правильно, в общем. Йотунхейм. Отличное слово, мне нравится. Напишите в комментариях, если дослушали до этого момента. Всем хорошей рабочей недели. До встречи на волнах нашего подкаста, на волнах моего канала. С вами был Вальтер. До свидания.